Красота. У меня все красота. Куда ни ткнись, кругом красота. Яка краса, яка краса. Водичка хлюпочеться. Пісочок. Собака с ним. Сидит на камешке. Ужик дохлый. А может, это и не ужик. А что с ним случилось? Местные люди говорят, что уже ж тепло наступило, и они повылазили все. Гадючки, ужики. И могут и на деревьях висеть. Ой, какое небо красивое, какое небо красивое. Облака. Долго сирена воет, долго. Лопухи уже появляются, молодые лопухи. Так что можно уже начинать сок делать из лопуха и лечиться. Жабы сидят, греются на камешках. Жабы. Я вас вижу. А? Вон там, справа. Ой, хочется их напугать. Это ж надо. Сидят, греются. Так, а чем же тебя спугнуть? Эдик, а ну брось на нее что-нибудь. Пусть она ускачет. Сейчас, сиди. Ага, она сейчас как сиганет на меня. Нет, она в воду прыгнет, а ты снимай. Ты уверен? Да. Ну ладно. Снимаешь? Да. Я кидаю. Кидай. Не с места. Ой, слушай, может она сдохла? Это живая она. Ну блин. Ей наплевать. Да она сейчас как сиганет на меня. Тю, дура, по ней прям попадаешь. Да я говорю, может она сдохла. Да не сдохла она. Так ни одна, ни вторая, им вообще пофиг на наши эти. Видать. Видать, Я ля, ей по лапе попала, она шевельнулась. И сидит все равно. капец. О, дурочка. Никак. Она заснула. А на просто. ту. Что-то тоже ж рядом сидит, не шевелит. Нифига. Не, слышишь, у них это не принято, наверное. Да как она должна текла? Они, наверное, до последнего будут это притворяться, что они камни. Ой, жабы. Ну все, да это бесполезно. Я так поняла, что это, Эдик, бесполезно. Она пока сама не решит. Слушай, ну они жирные. Чудеса. Не. А я ту не снимала, я эту снимала. Ага. Эдик, я за этой наблюдаю. Это вылупила глаза. И сидит, да? Ждет, пока ее сожрет. Ну и долго я так буду сидеть? У меня уже ноги отваливаются. Ну, сейчас. С этой живой природой. Слышишь, надо, наверное, ветку взять. Так, снимаю. Да снимаю. Боже, бедная жаба. Не, бесполезно. Бесполезно.
та нырнула под О, она шевелиться начала, давай. Ей уже потихоньку становится страшно. Потихоньку страшно становится. Должно становиться страшно. Не потихоньку. Так, ладно. Не, бесполезно. Ой, жаба. Все. Я допалась до природы. Жучки, паучки, жабки, одуванчики. Боже, яка краса. І річка. І річка. Краса. Водичка хлюпоче. Хлюпоче. Нагулялись. Изучили территорию. Конечно, здесь чудесно. Чудесно просто. Особенно весной.